съезд которого состоится завтра, поручил нам пройти свою секцию, посвященную татарскому вопросу. И, собственно, мой доклад будет посвящен тому, что татарский народ вошел в состав России навечно и добровольно. Почему? Какое этого является лучшее доказательство? Лучшее доказательство мы будем праздновать 4 ноября. Почему? Потому что в период смутного времени Казань имела отличный шанс поквитаться с Москвой. Если бы Казань ударила в спину, нас бы с вами не было. Все, поляки, литовцы и сзади ударят Казань. И все, и России бы больше не было. Но Казань этого не сделала. Это говорит о том, что татарский народ плотью и кровью вошел в Россию. Российское государство стало его государством. Никакое другое государство он уже к тому времени, от Ивана Грозного до смутного времени, уже не мыслил. Его выбор в 612 году это выбор Москвы как столицы и государства российского. То есть события смутного времени, победа над ним, являются лучшим доказательством того, что тюркские народы России с Россией и в России навсегда. Более того, если мы вспомним историю Куликовской победы, собственно, и ни в коем случае нельзя рассматривать этнически. Это не была борьба с татарами, как взятие Казани. Это Куликовская победа, это была борьба с Генуей, которую использовали Мамаеву Орду, которая даже не была легитимной частью Золотой Орды. То же самое и смутное время и победа 4 ноября 1612 года. Тоже никакой этнической борьбы не было, потому что среди оккупантов и интервентов были не только поляки, были русские коллаборанты. Значительная часть русской прозападной элиты поддержала польское вторжение, оккупацию страны. Вспомним Семибоярщину, вспомним же царей, вспомним попытку поставить же патриарха Игнатия. То есть значительная часть московской либеральной прозападной элиты были на стороне Речи Посполитой, потому что они видели прогресс, западный выбор и избавление от азиатского прошлого. Вот, но азиатское прошлое, настоящее, будущее – это часть, ключевая составляющая России. И поэтому и Куликовская битва, и победа 4 ноября – это цивилизационное религиозное освобождение, национально-освободительная борьба. И в ней проявилось и торжество православия над католицизмом, над западным миром, который потом позже породил ересь украинства и литвинства. В начале 17 века они создавали так называемую параллельную прозападную Русь, русскую Литву, русскую в кавычках. И поэтому то, что Москва стала безальтернативной столицей, это спасло Русь как таковую и спасло православный мир. И давайте вспомним историю взаимоотношений православия и ислама. Ведь первый хан Золотой Орды, принявший ислам, узбек, ведь он же был другом православия. Он помогал, во-первых, он помогал русской православной церкви как мог. Он помогал сдерживать натиск Литвы и тевтонов. Он помешал католическому крещению Гедемина. Если бы Гедемин ушел в католицизм, не было бы Западной Руси. И хан Узбек, покровительство православной церкви, актив московской митрополии. До хана Узбека вообще была православна, особенно при святом князе Александре Невском, который стал духовным парадигмом хан Сартак, несторианин, и гречанин митрополит Кирилл III. Собственно, он сподвигнул Александра Невского на поворот на восток. Александр Невский по благословению митрополита Кирилла, собственно, осуществил то, что сейчас осуществляет Владимир Путин. Поворот на восток против нашествия Запада. Но принятие ислама ханом Узбеком не остановило этот процесс. Это были партнерские отношения в рамках эсхатологического союза, что православные христиане видят
результатом апостасии в конце времен фигуру антихриста, тоталитарного антихристианского всемирного диктатора, а мусульман действовал против антихриста, это фигура лжеимама Даджала. Вот. И поэтому 4 ноября мы празднуем освобождение России от ересей, украинства и литвинства и союз Москвы и Казани против Запада. Союз единой делимой Великой, Малой и Белой России. И союз православия и ислама против, опять же, против Запада, против антихриста, против Даджала. Вот какие метафизические смыслы имеет День народного единства, День освобождения Москвы от латинопольских интервентов и День настоящей цивилизационной дружбы народов России, коренных народов России. Это не просто тактическая дружба, не просто поверхностная дружба, это глубокий эсхатологический союз, метафизический союз. И в этом же контексте следует рассматривать позицию муфти Талгата Таджудина по агрессии Константинопольского патриархата против Русской Православной Церкви и Единой Руси. То есть патриарх Варфоломей сейчас это орудие польско-литовских интервентов. И муфти Талгат поддержал Русскую Православную Церковь в борьбе с этой страшной интервенцией, с антихристом, Даджалом, слугой которого является еретиарх раскола учитель Варфоломей. То есть Варфоломей и Фанариотский раскол — это православная кавычка версия ИГИЛ, запрещенная в России террористическая организация. И важно понимать, что вот это правдивство Варфоломея, оно питается откровенным предательством православного христианства к вероучению. То есть Варфоломей уже исповедует не православную догматику, а расизм. Вспомни его выступление недавнее выступление перед греческой диаспорой Стамбула, где он говорит, что мы первые в православии, славяне ревнуют наше первое место, и его так называемый экзарх на Украине Илларион Рудник дарит нацисту, лидеру запрещенной в России террористической организации «Правый сектор Яржа», книги нациста Дмитрия Донцова. Как известно, Дмитрий Донцов перевел на украинскую мову «Майн кампф». То есть это уже полный откровенный нацизм, сатанинский, оккультный, антихристианский. И, естественно, печально, естественно, что в рамках этого греческого расизма Варфоломей является врагом православной миссии как таковой, потому что он затмевает православие для большинства народов мира. Если он делит православных первого сорта, второго сорта и прочее, это угроза не только русским, не только славянам, но и православным тюркам, и православным китайцам, и корейцам, и арабам, естественно. И в этом контексте, естественно, что естественно, точнее, что Константинопольские патриархи еще в 20-е годы, когда поддержали созданный Лениным и Троцким обновленческий раскол, они отвергли миссию турецкого народа. Вспомните, что Кемаль Ататюрк предлагал туркам принять православную веру, но греки отказались от апостольской миссии среди турков в причине вот этого расизма. Я, кстати говоря, хочу сказать, что этот расизм вредит самому греческому народу. Почему? И патриарх Варфоломей является его врагом. Почему? Потому что, поддерживая ересь украинства, он создает опасную западню для греков. Почему? Потому что по тем же лекалам, что и украинство, можно создавать кипрскую, критскую нацию, потому что среди греков тоже есть диалектное различие. И можно придумать, чтобы уничтожить православный греческий народ, такую ложную негативную идентичность греки островов, Кипра и Крита, особенно Кипр, где есть отдельные государства, не то же самое, не та же нация, что и греки материка. То есть это очень опасный прецедент. И Варфоломей в первых рядах создания антигреческого нацистского прецедента. То есть он служит целям антихристианского глобализма, антихриста Даджала, даже не греческого народа, а против греческого народа. И как я уже говорил, вот Константинопольские патриархи предатели, отмените метаксации Варфоломея Архангелиса, отвергли миссию среди тюрков, то есть отказали
целому турецкому народу просвещение истинной православия. И в этой ситуации, особенно после вероломного нападения еретика, раскола учителя Варфоломея Архандоница на русскую все вселенские церкви, русская церковь просто обязана спасти тюркскую миссию. И поэтому сейчас будет православная весна. Но не только русская, но и тюркская православная весна. И православно-татарская община становится центром тюркской миссии. Целой тюркской миссии. И в этой стиме русская церковь, я считаю, нет другого пути, как раз тот отправил 2 лжеэкзархов в Малороссию, русская церковь отправит 2 уже не настоящих экзархов. Они могут быть этническими тюрками, они могут быть гагаузами для кормления своих соотечественников православных тюрков в Стамбуле и рукоположит законную иерархию для турецкой православной церкви. И, к сожалению, пятая колонна стала публиковать очень сомнительные публикации самых неожиданных авторов. Я не ожидал такого Ростислава Ищенко, который на ресурсе Альтернатия.орг заявил, что не надо помогать турецкой церкви, если не те же раскольники, что Денисенко. Это ложь. Денисенко и Киевский патриархат не просто церковные раскольники. Это вам не старообрядцы. Денисенко — криминально-террористическая группировка, которая вербовал боевиков к Басаеву Дудаеву прямо у себя в резиденции. А экзарх Константинопольского патриархата Иларион Рудник был арестован турецкой полицией как шпион Басаева. Турецкая православная церковь — это мирные люди. Это люди, которые хотят знать свет истины и которые могли бы быть в Константинопольском патриархате, если бы там не было этого расизма, если бы им дали священников и епископов турков. Но их не дали. Поэтому русская церковь просто обязана их спасти. И это ее святой долг. Это был бы ее святым долгом даже без этой ситуации, а после этой ситуации тем более. И турецкая православная церковь написала очень грамотный иск по поводу Варфоломея. Они напомнили Варфоломею, что он грубо нарушает условия Лозаннской конференции, на основании которых Кемаль Ататюрк позволил Константинопольскому патриархату остаться в Турции. И напомню, что Константинопольский патриархат тогда спас русский митрополит Антоний Храповицкий, первый иерарх русской зарубежной церкви, который обратился к Лозаннской конференции, которая собралась отказать Константинопольскому патриархату на право осуществлять свою деятельность в Турции. Антоний Храповицкий был поклонником Византии и смотрел на Константинопольский патриархат в розовых очках. И в ответ на это, в ответ на помощь стороны митрополита Антония, потому что Лозаннская конференция его услышала, и Константинопольский патриархат остался в Турции, вместо благодарности русским братьям они взяли, ударили так подло в спину, что не ударил ни Ватикан, ни кто-либо еще, когда признав монархический раскол, созданный Лениным Троцким. Это тягчайший удар в спину русской церкви. Тягчайший, подлейший. Естественно, русская зарубежная церковь стала отвечать. И, как ни странно, помогла румынская церковь. Но румыны не хотят быть православным второго сорта. Вот, поэтому они выступили против признания монархического раскола и против проведения так называемого Вселенского собора Константинопольским патриархатом обновленцами, который должен был установить унию с Ватиканом. Вот. И сейчас патриарх Варфоломей грубо поправил условия Лозаннской конференции, которая подписала Константинопольским патриархатом полную политичность, не вмешательство в политику. Он грубым образом вмешивается не просто в политику, поддерживает террористов, Киевский патриархат. Сами его, так называемые экзархи, являются пособниками террористов. И, естественно, как отмечает турецкая православная церковь, он должен быть депортирован из Турции как нарушитель Лозаннской конференции. И в этой ситуации необходимость миссии тюркских народов колоссальная. И
православная татарская община возьмет работу по подготовке кадров, по введению по местной русской церкви татарских имен, татарского богослужения. Зачем это надо? Для того, чтобы для турецкой православной церкви это уже было все готово. И все будет делать каноническим образом, и русская церковь дала ей законы иерархии. То же самое тюркская миссия должна охватить и все народы России, и Средней Азии, и казахские, и киргизские народы. Я только что вернулся из Киргизии, был в монастыре, на территории бывшего монастыря в Иссык-Куле, монаха которого зарезали экстремисты игиловцы той поры, подстрекаемые турецкой разведкой. Но нет, точнее не турецкая разведка, в большей степени английской, потому что турки нам не враги, особенно сейчас. Особенно вспомним того же самого Кемаля Ататюрка, который вообще предлагал православие принять. Давайте вспомним Реджепа Эрдогана, который позволяет турецкой церкви действовать, позволяет писать грамотные юридические иски. Вот. И поэтому тюркская православная миссия будет осуществлять свою деятельность при взаимодействии с традиционным исламом. Как это было в 2012 году, как это происходит сейчас, когда Талгат Таджуддин вслед за святейшим патриархом Кириллом, священным синодом Русской Православной Церкви, осудил вероломное нападение Константинопольского патриархата на Русскую Православную Церковь и православие как таковое. Как говорит муфти Таджуддин, мы все святая Русь. Спасибо за внимание. И следующий докладчик отец Максим Олухов, который проходите, отец Максим.